Здравствуйте, дорогие батюшки, уважаемые сестры! Мы очень рады снова приехать к вам. Сегодня у нас большой праздник. С праздником взрослых и ребят. Всем поздравления нынче говорят, потому что торжество, наступило Рождество. Наступило Рождество. Спать нам не хочется в эту ночь совсем. Хочется, хочется в город Вифлеем. Там, где было торжество, там, где было Рождество. Там, где было Рождество. Рождество Христово – начало всех праздников. Рождественская ночь – ночь примирения. Никто не гневайся на брата. Рождественская ночь – ночь смирения, никто не гордись. Ныне мы получили дар, которого не просили. Будем же подавать милостыню тем, кто ее просит. Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия мира, весь свет разума, в небо звездам служащий. Солнцу правды, и тебе видите с высоты востока, Господи, слава тебе. Рождество Христово весь мир празднует, взрослые и дети поют радостно, всему свету во спасение. Всем будет представлена пьеса. Я послан хозяйкой метели из туш, кругом навести порядок. Я все заморожу и снег уложу. Пойду посмотрю, все в порядке кругом. Но ты лишь смотри, коль метель подоспеет, нет жалости в ней и подмоги не жди. Она заметет, занесет, залилей. Как будто теплей, да, теплей, и значит добрей. Ведь как ласково играет елка, огнями всех зовет хвалить Христа. Спешите всей любовь дарить, и будет радость мне жить. В мир Божий радости ведет людей эта дорога. И чтобы зло не победить, мы не устанем говорить. Спешите делать добро, спешите делать добро, спешите делать добро. Иди за солнцем следом,
человеку всегда идти дорогою добра. А я рыбки наловил, целый день ее удил, пирогами наедаться. Ну а я, как оговела, тоже не было без дел. Шелком скатер вышивала, занавесочки стирала, все помыла, убрала мушкет. Оба снова будем славить день рождения креста. Как я рад вас всех поздравить, выходите все сюда. Поля, что случилось, с кем беда здесь приключилась? Ах, елочка, это ты? В мире праздник, и не надо слез, родился Господь наш Иисус Христос. Почему ты, елочка, гордо плачешь тут? Как же мне не плакать, горькие слез не лить, яркой и нарядной хочется мне быть. Только то смогу я подарить Христу, я же вся в иголках, небольшого роста, и меня заметит так в лесу непросто. Разве я достойна встретить Рождество? Нет, не для колючек это торжество. Вот, у нас все крыши плакут, все мы дуже с елками, зелеными иголками. А тобой идет дружок, любок и хорошо. Здесь у вас я не напрасно. Я летел, спешил на праздник. В город славный Вифлеем, что известен людям всем. Будем вместе Бога славить. Ну-ка, звездочки, летите, елочку посеребрите. Ибо ангел Божий, ты на звездный луч похожий. Не могу себя узнать, я в этом новом звездном платье. Хорошо, уже иду с Рождеством Христовым. А теперь, друзья, мы вместе встретим праздник Рождества. Говорить друг другу будем только добрые слова. Конфету, может быть, коробку эту, мишку, саблю или пушку, мою лучшую игрушку. Полистал альбом для марок, это тоже не подарок. Бросил в ящик саблю, пушку, мою лучшую игрушку. Целый день прошел во сне, и уже почти во сне я шепнул до самых слез: с днем рождения, Христос! В пещере ослик кушает овес, в леслях лежит Христос, а ослёнок носом тянется к нему, звезда глядит во тьму. Ласки, слушать бабушкины сказки про Ивана дурака. И сидим мы, еле дышим, время полночи идет, притворимся, что не слышим, если мама спать зовет. Вот север тучи нагоняет, вдохнул, завыл, и вот сама идет волшебница зима. Пришла, рассыпалась, повисла на суках дубов, легла волнистыми коврами среди полей вокруг кухни.
Спасибо.